Ну вот зачем они тебе, дед? А понять хочу. Что вы там слушаете? Ну хип-хоп я слушаю. Хип-хоп, говоришь? Не поймешь. А вот он, и хип, и хоп. Ну, давай. Мы по-моему ветер мальчик чувак. Капитан Голубо с корабля сбежал. Я стоял на вахте и держал весло. Чем-то упало и меня несло. Я понял, мы по-моему ветер мальчик чувак. Капитан Голубо с корабля сбежал. Я стоял на вахте и держал весло. Чем-то упало и меня несло. Я капитан Голубо с корабля сбежал. Я понял, мы по-моему ветер мальчик чувак. Я стоял на вахте и держал весло. Чем-то уебало и меня несло. Мы по-моему ветер мальчик чувак. Капитан Голубо с корабля сбежал. Я стоял на вахте и держал весло. Чем-то упало и Дедушка? Твоя музыка нереально улетная.